Что в этот раз скудная еда в бизнес-зале. Вот гречку взяла с мясом. Самая такая аппетитная. Морковь, по-моему, сухая. Ну ладно. Что-то в этот раз вообще пусто. Есть захотелось. В этот раз вот к этой булке, которую я не ем, с перцем и с сыром, дали еще персик, брусники, плохой и орешки. Ассорти тоже очень вкусное. И еще дали, было красное и белое вино. Я попросила красное, ну вот пол стаканчика наливают. И немножко Всем прекрасного доброго дня. Начинаю свой дачный влог. Я на даче. О, смотрю, соседи тут что-то все повыкопали, приехали. Угу. Я сегодня на даче. Сегодня солнечно, хорошая погода. Я жду электрика. Он должен мне немножко выровнять столб. Столб стоит на моем участке. И ну, мне сказали, что может завалиться. Жду уже 2 месяца этого электрика. Обещал сегодня. Плюс у меня на веранде кладут кафель. Вот там, что это мокрая зона, я решила, что надо сделать в этом сезоне. В общем, я нагрела дом. Так тепло, хорошо вообще. Замечательно. Мне очень нравится. Не мерзну. Я сегодня рано приехала. К 9 успела. Доставка. Все вовремя, слава богу. Тепло, не холодно. Завтра уже будет дождик. Ну, я думаю, что уже до завтра сделают. Вот. Смотрю, тут соседи тоже косят. Видимо, ждет гостей. Вот. Мне достаточно. Все в порядке. Я решила здесь остаться на ночь. Но не знаю, может быть, и не нужно будет оставаться. Я взяла с собой и обед, и завтрак. Вот. Работала. На втором этаже вообще очень тепло. Очень хорошо. Вчера огорчили тем, что уже почти 100% будут закрывать ИП. Я зарплату получала как ИП. Меняется налогообложение. Нижний предел, с которого платится НДС, будет 10 миллионов. Но еще не приняли закон. Но я думаю, что примут. Поэтому грустно, печально, очень переживаю. Ну, так, доход у меня упадет значительно. Вот. Уже, вы знаете, не будет соответствовать среднегородской заработной плате. Тут надо будет думать. Ну, что думать? Идти курьером работать. Идти там, я не знаю, что куда. Вот. Думала об этом и вечером, и проснулась, думала, ехала, думала. Да, 11 лет. Тоже так, в октябре. Октябрь 2014 года. У меня тогда и где мой папа умер. Ну, вообще были перемены. Тогда валюта подскочила. В тот день, когда мы ехали в банке, евро стоил 120 рублей. Его, по-моему, даже по 200 продавали. Да, такие воспоминания, всякие разные. Ладно, посмотрим, что делать. Грустно, конечно. Столько планов, тут забор надо делать. Забор дорого. В следующем году вообще же НДС 22, все подорожает. Товары подорожают. Да. Опять собаки были на моем участке. 2 собаки. Одна с костью прогнала, вторая тут это посрать присела, прогнала. В общем, кошмар. Ладно, буду наслаждаться. Я останусь здесь. На вечер точно останусь. А там посмотрим. Я, может, на ночь останусь. Потому что вот сейчас, ну, сейчас плюс 10. Ночью-то, конечно, не будет так тепло. Оставлю включенным обогреватель. Буду спать с обогревателем. Чего нет-то? Неохота ехать домой. Тем более, что я все взяла с собой. Вообще никаких нет препятствий к тому, чтобы здесь остаться.
Я даже пижаму взяла, которую вообще не надеваю. Она в квартире совершенно не нужна, потому что у нас в квартире тепло. Вот. Ну ладно. У меня, ребята, сегодня камин на улице. Плитку мне сделали, я очень довольна, все в порядке. Электрик приезжал, но ничего не сделал. Обещал приехать завтра в 8 утра и доделать. И все. Еще нужно купить затирку, и ребята потом затрут еще пару гнилых подкину. Ой, вообще так хорошо, все не представляете. Мне сказали шифер убрать, потому что шифер взрывается от нагревания и может быть очень нехорошо для моего здоровья. В общем, пришлось все убрать. Вот он тут лежит вот такими кусками. Ну ладно. Остатки, как это, господи, забыла. Ну, то, что вот горело до этого, я сжигала. Я все под дуб. Наверное, его надо полить. Что-то непонятно. Мне кажется, что он подзасох. Ничего не видно. Ничего не видно. Засох. Листья. Ой, ну надеюсь, что он это выживет. Ну, не выживет, значит, не выживет. Что страшного. Я, кстати, сдала топор, заточку. Нашла заточку вообще с трудом, блин, ремонт. Сдала топор. Скорее всего, на следующей неделе. И после этого я смогу подрубить все сучки на участке. В общем, у меня будет дело. И вот это деревце, которое почему-то мне казалось, что оно на стороне соседа. Но оно мое. На моей стороне. Я его тоже вырублю, потому что, ну, оно абсолютно не нужно там. Оно нездоровое. Ой, так хорошо вообще. Вы не представляете. Уже... Ну, еще 7 нет. Уже так темно. Закат за городом. Я когда приехала, было 9 утра. Вы знаете, нос замерз. Здесь значительно холоднее, чем в Питере, чем в городе. Я натопила дом. Очень хорошо, тепло. Дверь закрыла, потому что дверь была открыта. Лежала доска, чтобы я ходила. Ну, я все сделала, я через окно залезу. Я все сделала, я сейчас пожгу. Вот, и завтра, ну, если электрик приедет в 8 утра, все сделает, то, в принципе, в обед можно ехать домой. Я не буду тут сидеть. Ну, посмотрим по погоде. Если погода хорошая, то до вечера посижу. Просто в пятницу вечером ехать очень не стоит. Будешь ехать 3 часа. Вот. До субботы оставаться не буду, потому что в субботу уже начнутся дожди, будет похолодание. И будут дожди. Ой, так классно вообще. Камин трещит. Вообще. Я довольна. Я довольна. У меня плитка под цвет светлое-светлое дерево, как береза, наверное. Не знаю. Хорошо. Мне нравится светлый цвет. Вообще нужно было на первом этаже сделать везде, но пока нет возможности. Вот. А веранда, конечно, была важнее. В доме осталось сделать пол наверху и вот на первом этаже в комнате и лестницу. Вот все остальное. Может быть, я пол буду сама делать. Не знаю. Дорого кого-то нанимать. Потому что мне надо забор делать обязательно. Что раздражают эти хождения. Ходят, смотрят. Так заборчиком закроешься. Короче, надо сделать забор обязательно в следующем году. Вообще нужен сарай, душевая кабина обязательно. Вот забор и душ летний обязательно нужно сделать. Парник поставить.
Ну, земля как пойдет. Вот, все основное я сделала. Хотела стеклопакеты на веранде поменять, потому что они разгерметизировались и внутри сгнили. Ну, внутри видно, что они ну, там влажность. Вот, но это, конечно, не самое главное. Столешницу на кухне хотела сделать. Такую прям вот длинную, чтобы было. Ну, полки я не буду делать, шкафы навесные я не буду делать. Мне здесь это не надо. Городить огород. Вот. Ой, в общем, земля, парник, сарай, забор, душевая, дорожка. А, еще лестницу поменять к дому на железную я хотела. Ну, в общем, вот. Это основное. Ой, отсидела ногу. Надо еще подкинуть. Все, еду домой. Пол сделали. Все прекрасно. Затирка осталась. И после затирки еще 7 дней. Там нужно подождать. Все, можно тут ходить и заниматься. Выспалась я нормально спала. Не замерзла. Все хорошо. Даже не включала вечером, ночью. Утром только включила. Но я просыпалась пару раз. Пару раз просыпалась ночью. Чувствовала, что это башка мерзнет. Я раз так одеяло накину. И сплю. Вот. Все. Затирку надо купить. И все. Всем привет, доброе утро. Иду на волонтерство после 2-недельного отсутствия и отпуска. Вы знаете, сегодня у меня такое ощущение, вот первый раз, наверное, за все время я не хотела идти. Не знаю, какой-то кризис волонтерства за 2 года. Вообще не хотела идти. Но погода хорошая, прохладно. Солнечно. И пока я ехала, я немножко внутри себя как-то сама с собой договорилась, что это дело, которое мне нравится, доставляет удовольствие. Сегодня у меня свободный день, мне никуда не надо, я себя хорошо чувствую. И у меня есть время и возможность уделить этому занятию внимание и силы. Поэтому, ну вот, время есть, пока еще 20 минут у меня. Я вышла на остановку раньше, решила пройтись. Хочу сходить в магазин «Фамилия». Хотела купить какой-нибудь декор на Хэллоуин. Тыквы в фикс-прайсе вообще все тухло. Как-то магазин совсем сдулся, ничего нет интересного. Смотрела вчера ТТ. Так много декора. Конечно, это не наш праздник, но просто мне хочется осенний декор. У меня есть тыква небольшая, мне мама давала, но на улицу выставлять ее смысла нет, ее просто сожрут. Мне, кстати, сказали, как бороться с мышами и крысами, землеройками на участке. Нужно купить березовый деготь, взять, намочить тряпки и засунуть глубоко в эти дырки. И все уйдут, эти мыши, крысы, все уйдут. Ну, я говорю, так вот не встречала, но дырки я видела на участке, что это не кроты, потому что кроты оставляют кучки, кучек нет.
То есть это именно мышь, крысы. Вот. Надо будет сделать на следующей неделе. Обещали дожди, но пока все нормально. Вчера только были дождики. Ну, тоже было и солнечно, и переменная облачность, и радуга. Сегодня пока без дождя. Хорошо. В общем, вот, проведу несколько часов с ребятами. Вчера я поздно вечером гладила. Открыла на лоджии окно, и меня продуло, видимо, ухо заболело. Утром болело ухо. Волонтерский день прошел прекрасно. Я уже намылась дома, отдыхаю. Переложила все вещи, поменяла местами. У меня на антресолях лежат зимние летом и летние зимой. Я меняю местами. Все уже перестирала, все перегладила. Пришила пуговицы, где отвалились, потому что у меня на одном пляжном платье пуговицы оторвались во второй день. И я не смогла его носить, потому что, ну, пришить было негде. Обычно в пятерках бывает иголка с ниткой. Ну, вот здесь тройки не было. Вот, ну, не важно. В общем, все привела в порядок. Единственное, у меня осталась вот лямка, у меня порвалась на купальнике. Пришить лямку. Но это потом, когда мне нужно будет что-то шить, я достану швейную машинку, потому что из одной лямки доставать неохота. Ленюсь. Вот, а так уже все вещи перебрала. В общем, достала зимние. Ничего выбрасывать не собираюсь, потому что я в прошлом году очень хорошо расхламилась. Все, то, что я не ношу, я отнесла в контейнер. Остались вещи, которые я ношу. Ну и вещи, которые вот праздничные, предположим. Ну, я их одеваю пару раз в год. Так получается. Но выбрасывать их я не вижу смысла, потому что праздничные вещи действительно должны быть. Ты их надеваешь нечасто. И, ну, зачем от них избавляться? Вот, есть один свитер, от которого я хочу избавиться, потому что он... я его покупала, по-моему... не помню. Забыла магазин, масс-маркет. Он такой, знаете, холодный. Блестящий, холодный. Ну, ткань сама, она холодная. То есть в нем холодно. Но он свитер блестящий. Блестящий, сходить в ночной клуб. Вот такого формата. Опять же думаю, зачем выбрасывать, если ну, вот его можно надеть там куда-то действительно в ночной клуб, сходить на концерт. Вот, сейчас на этой неделе еще закончу свои дачные дела. И, может быть, куда-то на спектакль схожу или на концерт, в клуб. Хочется куда-то выйти в свет, прогуляться, развеяться. Давно никуда не ходила, нигде не была. Посвятить этому время.